Стадіон Динамо імені Валерія Лобановського в жалобі. Тут в останню путь провели легендарного гравця. Пішов із життя Віктор Серебряніков, півзахисник золотого складу Київського Динамо, що в 1961 році вперше в історії виграв чемпіонат Радянського Союзу. Віктор Петрович був одним із найяскравіших особистостей тієї команди, і вже потім, порушивши гегемонію московських клубів, він разом з іншими в тому десятиріччі утримав і підніс високу планку перемог. то теми мячами и теми бутсами, в которых он играл, он делал удивительные вещи. И вот эти его обводящие удары, которые называли дугой Серебренникова, да, вот они, конечно... Но он работал над этим, понимаете? Он работал, оставался, очень много занимался индивидуально, поэтому отсюда... Это был трудяга такой, который действительно сам себя, скажем, сам себя вырастил и сам себя сделал футболистом высокого уровня. Бог, наверное, ему дал... Вот Бог дает этот дар очень такой экономно. И вот он ему дал чуть-чуть этого дара, и он ему воспользовался и стал действительно великим футболистом, сам стал символом клуба «Киевского Динамо». Поэтому это был великий человек, великий футболист. Вот в 60-е годы, я как сказал, он блистал. Ушла епоха років, де він долістав на полях не только України, но й Советського Союзу, Європи і міра. Загалом футбольна епоха 60-х була ознаменована індивідуальною майстерністю і технічними новаціями виконавців. Знамениті дуга Віктора Серебрянікова, фінт Михайла Месхі, гра п'яткою Едуарда Стрельцова. Усе це захоплювало вболівальників, а відточувалось. Чи то в Київському Динамо, чи в Білійському Динамо, чи то в Московському торпедо. Півзахисник із Києва Віктор Серебряніков увійшов в історію футбола як автор і неповторний виконавець власного фірмового елемента, за що і викликався до збірної радянського союзу. мы все знаем, партийная система, координат, которая была. И с Украины, наверное, Москва не очень жаловала все-таки. Но он был настолько сильнее, он был настолько, можно сказать, профессиональнее. И мастеровитие всех остальных э, игроков, которые тогда вызывали сборную, что не пригласить его было невозможно. Это было бы, наверное, преступление перед футболом. Пасть в сборную Советского Союза было крайне тяжело и тяжело. Попадали только вот такие футболисты, как Виктор. И причем попадали, конечно, он мог больше принести пользы, если бы не было вот этого давления со стороны э, московских тренеров, московских руководителей, потому что они все время требовали, чтобы играли больше в основном в составе, играли... Футболисты из московских клубов. Например, Киевляне надо было на 2-3 головы играть выше, чем московские команды, потому что они там поближе были, им легче было это сделать. Но то, что он уже был в национальной сборной, это действительно заслуга и его, и команды Киевского Динамо. Великий был футболист рыцарь без страха и упрек, как мы говорим, потому что действительно в игре был очень злой, очень самоотверженный, обладал э, хорошей техникой, э, обладал хорошими ударами с двух ног, то, что э, качество, те, которые присущи великому э, футболисту, поэтому э, его именем даже назван и удар сереб... Дуга Серебренникова, как мы мы говорили, настолько он ее сделал, э, ему только присущи. Э, что назвали именем Серебренникова, Дуга Серебренникова. Действительно, он много над этим работал, он как-то что-то он примерял, там как что-то вычислял, и он действительно вычислил такой удар, который ни стенка не помогала, ни один братарник. Не... Был такой момент даже, когда поставили стенку, по-моему, с Минским Динамо, поставили стенку, он пробивает, а кто-то там выбежал, или что, дали перебить, он забил гол. Дали перебить, он второй раз забил, дали перебить, он третий гол забивает, и ничего не могли сделать. У складе и Радянского Союзу Виктор Серебряников стал бронзовым призером чемпионата світу 1966 року. А в складе Киевского Динамо пятиразовым чемпионом и двуразовым володарем Кубка СРСР. Виктор Серебряников, это тот человек, который ковал славу, можно сказать, киевского Динамо. И его игрой восхищались, даже наши противники, его штрафные, его передачи. По жизни это был скромный человек. Он... Я с ним когда-то разговаривал. Он говорит: ну вот не дано мне стать тренером, я и не пытался. Но он всегда был рядом. Он... Очень жалко терять такого человека. Очень жалко. Почему? Потому что это был душа вся. Можно сказать, всех поколений. Он присутствовал на всех мероприятиях, которые проводила Киевская «Динамо». Никогда не отказывал. И неожиданно он ушел. Вот я разговаривал с супругой его. Неожиданно, просто так, вот утром встал. Там, все было нормально. И вот Владимиру Мунтяну позвонила супруга и сказала, что его не стал. Еще очередную трату Киевская «Динамо» понесло. Мы должны все вместе стойко это перенести и Останнє коло пошани тужливі оплески, прощальні слова. Його земна путь у 75 років почалась у Запоріжжі, а скінчилась у Києві на байковому кладовищі. Світла пам'ять.